Кроме всего прочего, я нахожусь возле такой большой елки, красивой, которая говорит о том, что приближается Рождество, приближается Новый год. И я хотел бы воспользоваться случаем, поздравить всех любителей КВН, всех людей, которые как-то связаны с КВН, которые когда-либо играли в КВН, которым просто симпатичная эта игра, симпатичные люди из КВН. Друзья, я хочу пожелать вам тепла, добра и того, чтобы вы не ощущали себя одиноко перед теплым, в теплый рождественский вечер возле елочки с какой-то очень вкусной едой, чтобы вас окружали хорошие люди, чтобы у вас было всегда позитивное настроение. А также желаю вам, чтобы в новом году вам сопутствовала только удача, юмор и смех. Будем рады вас видеть на играх Западной Европейской Лиги КВН. Мы вас всех любим.